Дорогие друзья, мы начинаем нашу вечеринку. I'll be there for you. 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 It's a day for me too. Давайте поаплодируем, друзья! Это начало нашего прекрасного вечера. Встречайте шоу-балет Queens! Шоу-балет Queens для вас! Итак, дорогие друзья, уважаемые дамы и господа, добро пожаловать на Flowstone Paradise! Друзья, я объявляю официальное открытие нашей прекрасной и торжественной церемонии. Поехали! Ваши аплодисменты громче! И как принято у вас, у нас, я хочу для торжественного открытия пригласить сюда главного человека, the big boss, the big of the biggest bosses. Друзья, встречайте бурными овациями, аплодисментами Рудской Андрей Александрович. Здравствуйте, уважаемые друзья! На самом деле уже становится традицией видеть такое количество людей на подобных праздниках. Я очень рад этому, что коллектив у нас стабилизировался на определенном достаточно высоком большом уровне. Я хотел бы поздравить всех с наступающим Новым годом, с Днем энергетика. Сегодня торжественно отчетный сбор, на котором хотелось бы и отметить некоторых сотрудников нашей компании. Министерство энергетики Российской Федерации. Приказ от 1 октября 2015 года номер 132-П. За большой личный вклад в развитие топливно-энергетического комплекса, многолетний добросовестный труд и в связи с профессиональным праздником Днем энергетика приказываю объявить благодарность Министерству энергетики Российской Федерации Лебле Кириллу Валерьевичу. Министр Александр Новый. Большое спасибо за работу. Москва, 29 октября 2015 года, приказ номер 146. О награждении работников топливно-энергетического комплекса. За большой личный вклад
развитии топливно-энергетического комплекса и многолетней промышленности труд приказано объявить благодарность Министерству энергетики Российской Федерации Зайцеву Игорю Борисовичу. Министр Александр Иванов. Санкт-Петербургское некоммерческое партнерство объединения строителей попросило меня из своего лица поздравить и донести информацию. Выписка из приказа от 10 декабря 2019 года номер 3215 город Санкт-Петербург. За многолетний добросовестный труд, высокое профессиональное мастерство, существенный вклад в развитие строительной отрасли Санкт-Петербурга по итогам 2015 года. Приказываю наградить благодарностью генерального директора некоммерческого партнерства объединения строителей СПВ Тона Виталия Олеговича. Почетная грамота Общества сохранителей НГ-Энерго. Лучший сотрудник 2015 года. Овчинникова Нина Сергеевна. За высокий профессионализм и значительный личный вклад в развитие компании. За высокий профессионализм и значительный личный вклад в развитие компании. Прищева Сергей Сергеевич. Сергей в этом году удачно очень поучаствовал от продавца нашей компании в тендере «Газпромнефть» и подписал контракт «Газпромнефть Новый год» 2,4 миллиарда рублей, пока сегодня крупнейший контракт «Газпромнефть». За высокий профессионализм и значительный личный вклад в развитие компании Гуляева Марина Владимировна. Лучший сотрудник 2015 года компании «НГ-Энерго» за высокий профессионализм и значительный личный вклад в развитие компании Фокин Александр Васильевич. Почетная грамота. Компания «НГ-Энерго» награждает Алексеенко Наталья Васильевна. Лучший сотрудник 2015 года Чернегин Кирилл Сергеевич. У нас сегодня есть еще один хороший повод поднять тост, и я бы сказал, за одного из самых лучших, за одного из самых преданных компаний сотрудников. Сегодня день рождения у Алены Вячеславовны Беловой. Аленочка, я хочу поздравить тебя с днем рождения. Пожелать всего самого наилучшего тебе, твоей семье, большая половина которой присутствует и работает в нашей компании уже долгое время. Мы очень тебя ждем, мы очень хотим, чтобы ты побыстрее продолжила свою успешную производственную деятельность нашей компании. Спасибо тебе за то, что ты свой день рождения с нами. Я поздравляю и желаю всего самого наилучшего. С днем рождения! Впереди сложный, непредсказуемый период, который даже нельзя сейчас ограничить. И нельзя точно сказать, когда закончится неопределенность и когда что-то где-то остановится. Цена на нефть, курс доллара, все это серьезным образом влияет
на весь рынок, на все наше государство и, естественно, на нашу компанию. Но мы сумели наладить тот режим работы, который позволяет оптимально, быстро и качественно реагировать на все изменения. Сейчас наша компания, невзирая на все неурядицы, на все проблемы, работает с прибылью. И у нас сейчас есть заказы, у нас сейчас есть загрузка на производстве, у нас сейчас есть строительные проекты в реализации. Но наша задача – этот уровень и темп сохранить и не потерять. Расслабимся, резко все может измениться. Сегодня огромное количество рисков, которые могут повлиять на результат работы. Огромное, колоссальное. Все вы их знаете и видите. Я хочу сказать вам спасибо, что мы вместе, и пожелать удачного следующего Нового года. Спасибо. Что после таких прекрасных слов стоит поднять бокал и выпить за то, что именно так и будет 2016 год. Друзья, давайте поднимем бокал и выпьем за успешность и процветание НГ Энерго. Ну что, друзья, продолжаем нашу прекрасную программу, потому что сейчас на эту сцену я прекращаю шоу-балет Григорианс. Поаплодируем, друзья, шоу-балет Григорианс. Вау! Дорогие друзья, действительно на нашем Paradise космическом острове в первый раз приехали такая энергетическая компания, просто вау. Поэтому сейчас я хочу с вами немножко пообщаться на тему, что такое, что для вас компания НГ Энерго. Одно слово. Радость. Это радость. Давайте поаплодируем, друзья. Это вообще просто приятно, когда работают в радость. Вау, здравствуйте. Жизнь. Вау, это жизнь. Давайте мы тоже поаплодируем, друзья. Он сказал, что НГ Энерго для него это вся жизнь. Подходим дальше. Вот тут мужчина в белой рубашке. Возможности. Это возможность. Друзья, давайте поаплодируем. Браво, браво. Как я. Отлично. Одно слово. Просто душа. Достижение. Достижение. Давайте мы поаплодируем также, друзья. Громче, громче. А вы что скажете? НГ Энерго это что? Надежность. Надежность, друзья. Давайте поаплодируем. Это надежность. Что скажете? А? Так, подождите. На вас смотрит директор. А, да? То вы понимаете друг друга, да? Это все. Это правильно. Давайте поаплодируем мне тоже, друзья. Браво! НГ Энерго. Это все. Я к вам хочу. Я к вам хочу. А что вы скажете? А я скажу, что энергия – это наша жизнь. Это ваша жизнь, да? Ваша. Давайте поаплодируем, друзья. Браво! Браво! Что вы скажете? Это космос. Вау! Вау! Это космос! Это НГ Энерго. Браво! А вы что думаете? НГ Энерго что это такое? Это будущее. Вау! Это будущее. Давайте поаплодируем ей, друзья. Это правильно, это тоже верно. Что вы считаете, что такое для вас НГ Энерго? Это феерично. А? Феерично. О, это феерично, друзья. Давайте поаплодируем, если вы так же считаете. Привет. Как дела? Отлично.
как ты думаешь, что для тебя НГ Энерго? Одним словом. Для меня это всеобщая овация. Я не понял. Одним словом. Вот это и есть, да? Ну, что-то мало, да? Давайте громче, громче. Все овации, он сказал, НГ Энерго. Все должны аплодировать. Что для вас НГ Энерго? Энергия. Вау. НГ Энерго — это энергия. Давайте ей поаплодируем. Браво! Поднимем бокал, друзья. И выпьем за любимую компанию. Гип-гип! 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 Браво! Вау. Мои королевы уже готовы. Шоу балет Queens! You know you made it happen. When you walk, the rhythm when you're dancing, every inch of you spells out desire. You're such a rush, the rush is never ending now. You got it, you wow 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 wow. You got it, you wow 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 wow. The more I try to stop. The more I can feel my intent just sensing you up. And what can I do? I'm into you, I'm into you. Love the way that you move, just love the way that you move. Yeah, yeah, such an angelic motion. Yeah, yeah, yeah. You know you made it heaven. When you walk, the rhythm when you're dancing, every inch of you spells out desire. You're such a rush, the rush is never ending now. You got it, you wow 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 wow. You got it, you wow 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 wow. Дорогие друзья, мы сегодня, у нас предновогодний праздник, поэтому мы таким образом мы прощаемся с 2015 годом, поэтому я хочу узнать, спросить у вас, кто родился в год козы, вы, да? Можно я вас приглашу ко мне на трон? Еще есть кто-нибудь? Только по чесноку. Сейчас, дорогие друзья, я хочу, чтобы мы поаплодировали всем рожденным в год козы, 2015 год, пожалуйста. Таким образом мы прощаемся с этим годом, потому что он все-таки состоялся и он был хорошим. Давайте поаплодируем громче, поаплодируем, пожалуйста, им. Сейчас я хочу пригласить на нашу сцену тех, кто родились в год обезьяны. Это мой год, прям мой. Поэтому кто родился в год обезьяны, пожалуйста, где? Это ты? Нет. Вы родились в год обезьяны, да? Отлично, проходите, встаньте вот сюда. Так, я вот прошу немножко дойдите в сторону туда. А вы, обезьяночки мои, вот со мной здесь станете здесь. Да. А кто еще родился в год обезьяны? Кто еще? Пойдем. Давайте поаплодируем, да, действительно. Она заслуживает аплодисментов, потому что она родилась в год обезьяны. Это прямо моя сестра. Но теперь, кто хочет самый успешный 2015 год, давайте им поаплодируем, пожалуйста, потому что они сейчас, они представители этого года, и они должны вас посмотреть сейчас. 2016 год нас обещает только счастье, процветание и, конечно же, крепкое здоровье. Поэтому смотрим на них, и давайте теперь под хорошей музыки нашего диджея будем с ним попрощаться. Друзья, я не слышу ваши аплодисменты, давайте поаплодируем громко. Диджей, музыку. Смотрим. Прощаем, пойдем. Вот так, видите, походим. Давай. Это 2016 год. Они с вами прощаются. Но 15 год не уходит со сцены, потому что у них еще целые 10 дней, и они тоже вот подведаем, браво. Я не слышу зала, давайте поаплодируем, друзья! Все, попрощали, вернемся на место. Теперь 2015 год передал, 2016 год только хорошее.
позитивную энергию, самую хорошую, которая у вас была в этом году. Проходите под хорошую музыку от нашего диджея, проходите также, вот им передаете, обниматься, танцуйте вместе, как вы уже сделали. Под аплодисменты всех гостей, поехали! Энергия счастья, энергия веселья, энергия благополучия. Все, что нас ожидает в 2016 году. Ой, вот эта пара мне нравится. Браво. Отлично, возвращаем на место. Давайте им поаплодируем, друзья. Еще раз спасибо. Желаем вам отличного настроения, после можно занять свои места. Друзья, встречайте бурными овациями, аплодисментами Шобалет Григорьян. Друзья, встречайте нашу прекрасную звезды Юлия Коган! Друзья, громче, громче! Добрый вечер. С праздником вас наступающим. Я надеюсь, что вы уже разогреты чуть-чуть. Чуть-чуть. Но чтобы вы еще немножко разогрели, я сейчас чуть-чуть тоже вас разогрею. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. La-di-ya, I can sing it when I swing. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. La-di-ya, I can sing it when I swing. Я чувствую, сегодня собрались танцоры. Надеюсь, вы первые придете в танцпол. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. La-di-ya. Now we'll sing it when I swing. When the music clouds your eyes, everybody goes with time. Hearing something you should know. Oh, baby, oh. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. La-di-ya. Now we'll sing it when I swing. Everybody start to sing. Everybody start to sing. Everybody start to sing. Я надеюсь, что сейчас вы уже готовы. Готовы? Я забыла все, что было, поменяла все пароли, опустила мысли в небо и готовлюсь к новой роли. Как огромная лавина закружила, залетела, я стою делай то, что я всегда хотела. Губы в губы, тело в тело, и сплошной ответ. Станем мы единым
да ох! Ой, Построить. С такой зажигалкой можно все построить. ну теперь осталось построить хоть что-нибудь нам вместе. Маленькую энергостанцию. Можно, только все на севере. Там согреем, растопим и построим. На севере так на севере. Сейчас позовите, пожалуйста, женщин танцевать. Они засиделись уже. Я все по мужчинам, да по мужчинам. Вот берите, пожалуйста, первого попавшегося. Я потеряла бегом, потеряла контроль. Я падаю к тебе, сгоревшую звездой. Не отпускай меня и позабудь свой страх. Нам некуда спешить, весь мир у нас в руках. Я падаю к тебе в унылой темноте. Я падаю к тебе. Я падаю к тебе. Открой объятия мне. Я падаю к тебе. Как будто мир уснул, забыты все дела. Меня ты пробудил, так долго я ждала. Эти ночи без сна запомню навсегда. История любви у нас с тобой одна. Я падаю к тебе в унылой темноте. Я падаю к тебе. Я падаю к тебе. Открой объятия мне. Я падаю к тебе. Я сон и пьяна от твоего дыхания. Будь со мной каждый миг, каждый миг. Пусть сердце от любви сгорит. Ты как родник желания. Я с тобой навсегда, навсегда. Я падаю к тебе в унылой темноте. Я падаю к тебе. Я падаю к тебе. Открой объятия мне. Я падаю к тебе. Я падаю к тебе. Я падаю к тебе. Я падаю к тебе. К тебе, к тебе, к тебе, к тебе. Я потеряла покой, потеряла контроль. Я падаю к тебе, сгоревшую звездой. Я падаю к тебе.
Спасибо. И ваше начальство сказало, что сразу вам нельзя все вашу мощь показывать. Так что сядьте пока, выпейте еще. You're gonna get yourself into trouble if you mess with a girl like me. You're gonna get yourself into trouble if you mess with a girl like me. See, real nice, oh, you should know. See, real nice, but now you're acting like a fool. Just shake up, shake up, just shake up. Stop treating me the way you should. It's my life, it's now. I ain't gonna live forever. I just wanna leave without everybody. It's my life, my heart's like an open highway, like ricochet in my way. I just wanna leave without everybody. See, it's my life. This is for wars today. Time cheat, will never back down. So battle getting harder, no mistakes. Looking, even looking, gotta make it no breaks. It's my life, it's a life of labor. I ain't gonna live forever. I
вечер я не получила отказ ни от кого. Даже от вас, потому что до вас не дошла. Сейчас будет песня, которая требует всеобщего вашего внимания, понимания и пения. Вам нужно спеть всего лишь одно слово, но громко. Ну что вы? Слово «сука». Сможете? Давайте порепетируем вместе. Раз, два, три. Только надо еще громче. И дисциплинированнее. Деньги, бриллианты, украшения, клубы. И до утра веселье тачки. И модная трепленка. Я вся еще коплю, только от придатого нету бла-бла-бла. Дорогой, любимый, я хочу бабла. Хоть и не казачек, бла-бла-бла. Но, пожалуйста, почти еще бабла. Только вот нету бла-бла-бла. Дорогой, любимый, я хочу бабла. Скажи, романтика, все это круто. Только я внутри очень скупая. Но вы понимаете, что это надо громче петь? Да? Боже, о, как я сексуально можно. Немного аморально только. Бабла все не хватает, что же? В моих руках все тает, только вот не надо, нету бла-бла-бла. Дорогой, любимый, я хочу бабла. Хоть и казачек, все бла-бла-бла. Но, пожалуйста, почти еще бабла. Дорогой, любимый, я хочу бабла. Все это круто, только я внутри очень скупая. Сейчас вы. Только вот не надо мне тут. Дорогой, любимый, я хочу. Хоть рыбка, зайчик, все бла-бла-бла. Но, пожалуйста, почти еще бабла. Бла-бла-бла. Дорогой, любимый, я хочу бабла. Все это круто, только я внутри очень скупая. Как-то вроде и ничего, но не организовано. Вот зачем вы позже крикнули, сука? Это же надо все вместе кричать. Вот из-за вас нам придется повторить. Только я внутри очень скупая. Спасибо. Ну что, дорогие друзья, уважаемые дамы и господа, я хочу пригласить на эту сцену основные элементы компании НГ Энерго. Я приглашаю на эту сцену первый элемент нас компании НГ Энерго — это развитие, друзья. Давайте поаплодируйте. Развитие. Сила. Второй элемент — это сила, друзья. Это сотрудники компании НГ Энерго. Давайте поаплодируем также громко, громко, громко. Итак, вот она. Ничего, да? О, смотрите, сразу все вышли. Третий элемент компании НГ Энерго — это креативность, творческий подход. Пожалуйста, выходи вперед, чтобы тебе поаплодировать. Давайте поаплодируем громче, я не слышу вас, друзья. Это креативность. Ты была силой. Вот она такая сила. Какие красивые, да? Вот есть. И четвертый элемент — это мощь.
выходи ко мне сюда. Давайте поаплодируем, друзья, громче! Это мощь! Это достижение компании NG Энерго, друзья. Так вот, друзья, это вот 4 основные элемента до сегодняшнего дня. А сегодня мы с своего острова космического Фолстрон Парадайз определяем пятый элемент. Пятый элемент — энергия. Друзья, я не слышу, давайте вашу энергию, чтобы она вот взорвалась, этот танцпол, эту сцену, потому что пятый элемент, как сегодня уже говорили, это энергия. А все это, то есть я пятый элемент, вы понимаете, да? Это я пятый элемент, это энергия сегодняшняя. Давайте поаплодируем громче, друзья! И все это сегодня, это и есть NG Энергия. Друзья, сегодня это же вечеринка в стиле пятый элемент. Мы сегодня собрали все 5 элементов, поэтому она должна появиться на сцене, друзья. Встречайте бурные аплодисменты самого главного гостя нашего вечера, звезда нашей планеты Фолстрон Парадайз. Браво, Лагуна! Я не слышу ваши аплодисменты, друзья! Специально для вас, наша звезда, с нашим Фолстрон Парадайз. Ну что, друзья, продолжаем наше шоу. Сейчас, дорогие мои, уважаемые дамы и господа, мы сейчас устроим маленький конкурс. На нашем острове мальчики танцуют с бедрами. Хорошо? Поэтому, диджей, музыку смотрим внимательно, то, что я делаю, и повторяем. Поехали, музыка, диджей! Спасибо. А сейчас вас, девчонки, я вас приглашаю. Смотрю, показательный опыт какая, да? Вот, теперь внимательно там, да? Выключаем телефон и не смотрим, не записываем. Диджей! Музыку, давай нам еще раз музыку, я вам покажу, как тебе девчонки должны танцевать на нашем острове. Итак, поехали. Музыку. Есть? Понятно? Почему никто не аплодирует? А? Отлично. Ну что, девчонки, мы ходим сюда. Вы уже видели первое движение. А как же? Она спрашивает, задом стоять или нет. Она не привыкла, да, походу?
Ладно, хорошо, поворачиваемся, конечно, поворачиваемся. Будем работать группой, да? Ну что, под ваши бурные аплодисменты, друзья, мы начинаем диджей-музыку! Давайте поаплодируем, друзья, давайте поаплодируем, браво! А сейчас, друзья, я вас попрошу поаплодировать всем нашим участникам, у них есть, у вас будет ровно полминуты, это не 1 минута. Вы должны показать это движение на сцене прямо сейчас, а вы, дорогие друзья, будете определить, кто лучше. Под вашими бурными аплодисментами, друзья, поехали, диджей! Танцуй все! Время пришло, давайте все будем называть Деда Мороза. Давайте, да? Дед Мороз! Громче! Громче, таким большим подарком. Это для вас, друзья. Давайте поаплодируем. Смотри, какой большой подарок всем принес. Каждому. Давайте поаплодируем. Друзья, не слышу вас. Это же подарок для вас. А не это только в честь 2016 года. Дед Мороз. Все хорошо. Сейчас. О, мама, что это такое? Смотрите. И подарки мне недобрые. Это что такое? Это на ваше счастье небольшая бомба. Это что такое? А? Это то, что уничтожит вашу энергию. Друзья, это что такое? Я не понимаю. Я Внимание! Чрезвычайная ситуация. Друзья, это Все немедленно используют что такое? выходы. Бежим, Артур,